Всем привет, с вами я, Лёша, и мой брат Кирюха. Всем привет. Да, у меня Грэнни чуть-чуть пошло не по плану, но не установилась. Но в будущем я буду ее проходить. И сегодня я буду играть в один очень интересный хоррор под названием «Метель». Вот я играю, например, В Mortal Kombat на моей плойке. ну на нашей вообще-то. Точно, мы уже с ним. 50 его, 50 моя. Вообще мне папа купил? Ну, ничего Мы с ним страшного. договорились. О чем? Ты помнишь? Я тоже не помню, о чем ты Ну, о договорились. чем ты договорились? Я, конечно, не помню. Вот, тут маски есть. Начать игру. Первая локация. Сегодня работа немного Нажмите. Сейчас после рекламы мы продолжим. затянулась. Нажмите. Не нужно. То, что? Я в метель. Вот. Нужно выбираться отсюда. Да, это хоррор такой. Не странно, мне страшненько. Откуда ты знаешь? Потому что я видел его, типа, бог. За любой такой шум он может электричество включить. Есть ящик, в котором тут лампочка. Я не знаю, как ее проходить, ребята. Но я буду стараться как могу. Что мне нужно сделать, во-первых? Ящик с замком. Ой, кого я... Реально, кого я играю. Черт! Вроде все закрыто. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, есть все. Как зовут раньше? Тут все равно все на английском говорится, это русские субтитры. Вот. Вот он. Так, Чумной доктор. погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Дверь закрыта. Пилка и изолента. Девять. Звук нужно выключить. Девять, 8. 9, 8.
876. А, 9875. Давайте в рекламу. Реклама когда кончится, я вернусь, потому что она долго. Я отказался от игры. Какого черта? Ящик. Пора в клетку. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. А, ну конечно. Реклама пройдет, и мы вернемся. Я просто скипнул. Посмотрю, я вернусь как реклама. Да, ребята, реклама кончилась. Дверь-то я открыл, но какого фига? А, кирка! Где я достал кирку? Тут нужно... Нитка помогает. О, давайте проверим один лайфхак. Включили и... А, ну... Можно было так. Но, ребята, всем пока. С вами был я, Леша. Следующая игра будет хоррор. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, мы будем продолжать играть. 10 лайков, значит вам понравилось. Всем пока.